Здравствуйте, уважаемые интернет-зрители! Сейчас мы находимся в Тарховке. Приехали небольшой такой компанией, Оля. И здесь вот ресторан такой Марани, грузинский ресторанчик. И, видимо, здесь вот видите дрова. Здесь, видимо, есть на открытом огне готовят. Вот и сейчас тут буквально по Тарховской улице мы пройдемся к заливу, здесь 12 минут. Вот улица Тарховская. Я вот от Приморского шоссе здесь. И вот смотрите, как близко залив. Вот там он вдали. Совсем. Мы его отсюда уже даже видим. Во-первых, камни красивые. Во-вторых, мы тут думаем, что это такой вот мелкий шиповник. В-третьих, тут вот елочки обалденные просто. И вот тоже травка усыпанная снежком. Это все, что мы для вас тоже собираем. Вот эти красоты. Ага, здесь такое вот уютное тоже местечко. Решила уточнить, что тут интересно. Вот так вот под елочками, да, под елочками уютно жить очень. Так, вот это все улица Тарховская, мы по ней идем. Солнышко такое светит. Сегодня нам повезло, не перламутрово, но все равно нас очень радует. Такие домишки. Вот эта дорога ответвления, да, от Тарховской улицы, по ней можно идти параллельно заливу и тоже потом прийти. Так, вот здесь вот такие вот, такой вот домик какой-то странный, многоэтажный, где никто не живет. Сейчас я поближе покажу. Вот такой здесь дом, вот такой здесь дом с привидениями, видите? Мрачненький такой. Остался. Итак, мы вышли к заливу, и нам очень понравился вот этот пейзажик такой с солнцем. Смотрите. И залив мы еще отсюда не видим. Да. Мы еще не видим, он под льдом или с этим, с волнами. Как-то непонятно. И такой вот песок, такой вот оранжеватый, да. И вот мы сейчас сюда пойдем, найдем здесь местечко, сделаем пикничок, костерок и будем жарить. И будем жарить курицу. Я вчера замариновала курицу с чесноком, так, с перцем. И будем на решетке. Хорошо, потому что здесь нету ветра практически сейчас. И очень уютно. Да, и вот мы дошли до травки. Вот такая трава. Ну, честно говоря, вот выходить на лед пока не хочется. Но лед такой кажется очень прочный. Но, может быть, все-таки выйдем попозже. Сейчас мы пройдем, найдем место, где есть там камушки, уже очаг выложен. И будем костер разжигать.
у нас трещинки, как на хлебе, когда его испекут. Оля тут у нас это выполняет роль слона. Так что? Наступайте. Давайте я буду держать. О, провалы. Да, ну здесь, конечно, здесь же берег. Интересно, а вода вот уже там, где темная, вот. Уже там. Так и опасно пробираться. Конечно. Ага. Вот мы нашли тут замерзшую волну или морщинку льда. Вот. Интересно такое. Ну, в общем, не знаю, может, что-то найдется из смельчаков, кто выйдет на лед. Ну, пока я даже тапки брала, думала, купаться буду. А нет, ночью похолодало. Я на карте видела озерцо, мы не поленились, подошли. Вот там, видите, Какая-то энергетика хорошая, мне кажется. такое маленькое. Не знаю, тут если рыба есть, тут, наверное, совсем мало. Ну, мы же не прям так, мы просто смотрим, потому что красиво. А ты Просто взяла рыбу. взаимодействие просто с природой. А? Вот видите тут как? Вот как. Ой, там рыжая, да? смотри? Рыженькая, да. Угу. Хорошо здесь. А почему он такой рыжий? Ой, слушайте, как красиво сейчас. Такое отражение. Все отражения. И почему-то с голубоватым. У меня как-то здесь небо здесь отражается еще. И мы решили, что это замерзшее течение. Вот. Как-то прям вообще синенькое такое. Это мы куда-то. А, вот написано, уборкой этого места занимались добровольцы, поэтому тут так чисто. Не забывайте свои вещи, даже если они вам больше не нужны, написано. Так, мы подошли вот к такой красоте. Такое гигантское дерево, одно, другое повалено. Такая громадная сосна упала, да. Обалдеть. Пройдусь под ней. Так, и вот здесь как раз сейчас мы увидим, где-то очаг должен быть. Так, вот тоже красивое поваленное дерево. Кит, вот помните? Мы здесь проходили. Слушайте, есть ручей, и вот здесь вода, и вдоль берега здесь появилась, и вот здесь ручей нам в обратную сторону идет. Короче, здесь вода появилась. Можно зайти как-то, побрызгаться. Так, ну вот нашли мы такой очаг. Здесь даже стояночка. И сейчас здесь красиво рядом, вот между деревьями, такое как озерцо. Здесь вот мы сейчас, видимо, остановимся. Вот. Потому что там, ну, детские садики. Добрый заборы. вечер, уважаемые интернетозрители. Мы вот пьем казахский чай с медом, находясь на таком живописном Саам месте. называется. Да, Кса. Саам. Саам. да. И причем самое любопытное, что кто-то для нас специально собрал дров. Да, То да, есть я даже уже делать показывала. ничего не надо. Да. Щас Да. нужно Но осталось готовить. поджечь. Мы сейчас просто пока сидим, отдыхаем. Просто сейчас Поджечь. чуть-чуть отдохнем. И убежать. Будем- Да. Да, так что вот такая красота. Ель рвёт. Так, ну что, Так что знаете, что вот ель, кора ели со смолой классно помогает. Да. Ой, так приятно, когда вокруг снег, вдруг Так, ну и все, вот мы сняли курицу. Вот такая она не Да, мы чуть-чуть. её сняли. Во всех смыслах. Да. И сейчас А шампанское. меня-то снять. Да вот этот человек, этот герой, который сейчас откроет бутылку шампанского. А тут, знаешь, еда. Людей вообще, можно, знаешь, причем снимать людей не лица, а какие-то, знаешь, руки, ноги и еду. А Интрига, А лица интрига. людей не снимать вообще. Кто-то ел, кто-то... Так, вот мы еще положили здесь, надо переворачивать. Добрый вечер, уважаемые интернета-зрители. Сейчас мы Пятый откроем раз. замечательную бутылку вот этого замечательного Давай, папа. итальянского шампанского Альфа-Бета, которым нас
как сказать, спонсировала Которые мы заработали, в том выступая числе, да. на выставке. В том числе и эту вещь своим тоже. концертом. Дополнительно, да. Нас угостили организаторы выставки, посвященной 200-летию Антарктиды. 200-летию открытия Антарктиды. Конечно же, экспедиции Беллинсгаузена и Лазаря. Солнце скрылось. Вот с этой кстати. выставки у Холодно нас уже как стало. раз бутылка Давайте. шампанского. Отмечаем. Ура! День Валентина. Это Продолжаем вчера было. отмечать. Да. День Валентина Святого Самарина. Валентина, да. Я подаю. Говорят, что я услышал, что чтобы открыть бутылку тихо и мирно, надо ее держать вот под таким углом. Хорошо. То есть вот если не хочешь, чтобы оно сильно стреляло, чуть меньше, чем или больше, чем 45 градусов. Ура! Ура! Красиво. Все, давайте разливаем. Давай. Так. Ой. Ребята, ну слушайте, ну мы это экстремально. Я вам скажу, зимой делать курицу это на этой самой на решетке, это экстремально. Конечно, лучше всякие сосиски, колбаски, то, что очень быстро делается. Вот, потому что слава богу, что нам тут попалась елка с корой, Издалека. с смолой, да. А так бы мы, я не знаю, сколько бы мы тут умучились бы, прежде чем эти угли сделать и костер разжечь, все мокрое. Вот, это раз. А второе, мы все, конечно, хорошо, у Ули были салфетки эти влажные, мы все мурзики. И мы, это все мы, конечно, из мурзости этой мы достались. Вот, но из-за того, что мы в каких-то куртках городских и т.д., тоже как бы вот к костру подходить. Ну, в общем, мы довольны, потому что мы напились шампанского. Вот, отметили, продолжаем отмечать День Святого Валентина. Вот, и сейчас мы быстренько, я думаю, собираемся, гасим костерок и идем в путь-дорогу. Вдоль залива мы идем, продолжаем идти и уезжаем из разлива. Так что вот такие дела. Солнышко садится. Вот так это выглядит. Такой вот закат начался. Вообще без 10:06 сегодня закат. Какой вам танец? Полька, армянский, грузинский. Цыганочку с выходом нам. Платья нет. Я чуть не упала. Да. Я к чему? Я что хочу сказать? Что мы опять разожгли огонь. Что-то опять он у нас Ну, горел. в смысле, продолжаем его жечь. Мы его поддерживаем, жизнь огня. Да, вот. поддерживаем жизнь огня. Вот. Что-то я хотела сказать, но Оля так танцевала, что я прям все забыла. Все из головы улетело сразу от неожиданности. Всякой, да. Хорошо. Да, я к тому, что мы как-то... Ну, в общем, хорошо нам, да. Вот. И мы сейчас так и стоим тут около огонька. Грей, Пока еще, да. не хочется ходить, Вот. Так что Тепло. пока у нас, да. уютно. К нам приходите, к нашему огню. Да, к нашему огоньку. Вот, так что Питерскому. хорошо, да. Ну, купаться, конечно, вы сами видите, невозможно. Ну, разве что в ручей залезть. Но, честно говоря, это нужно делать, когда вот ты шел, остановился, быстро упал. разделся, искупался. А нет, ну, кстати, мы тогда с тобой перекусили, а потом я полезла в воду. Ну, вот Да. сейчас, честно говоря, вам скажу, вот просто честно и откровенно, ну, не хочется. Ну, не хочется. Надо сначала пробурить. Нет, там ручей есть, там можно. Где? Там Да? среди льда, да, есть ручей, я увидела. Он Парашют? течет. Ручей, там можно вот войти прям, и вон, вижу я водичку. Ну не хочется, понимаете, надо, чтобы хотелось хотя бы. Хотя я даже взяла всю одежду, тапки, все Да, взяла. не переживайте. Не, я Сейчас поговорим, и Лика еще пойдет. захочет. Да, дело в том, что в принципе я в такой воде купалась среди льда.
Вот, ну просто смысл, очень, слишком много одежды. Вот это все снять надо, то есть это проблема, конечно. Пока снимешь, да? Что сделаешь? Замерзнешь, Нет, ну замерзнуть я, как бы я, ну не то чтобы замерзаю, я как-то могу перенастроиться и не замерзать. То есть нормально. То есть вот после воды, на самом деле, Оль, после воды вообще согреваешься. Ну это да. Это да, то есть после холодной воды ты как-то брала вообще свою тебе ветрялку. классно очень. Ветрялку. Да. А чё? Бухан. Чё ты туда подложила? Духи, что ли? Это смола, наверное, так пахнет. Мало. Вкусно, да? Да. О, видишь как? Главное помахать. Ой, что это было какое-то. Ну, мы знаем, куда нам идти, поэтому мы спокойно, здесь недалеко все. В общем-то, Я не знаю. достаточно все как бы это мирно, хоть мы как бы и в диком месте находимся, но все более-менее понятно, что и как. То есть мы впервые, я лично впервые, мне кажется, что я впервые в Тарховке вот вышла по этой улице, шла Тарховской. Вот. Но все равно все отлично. Главное такой костерок. Все нормально. Я вообще мечтаю еще в лесу переночевать. У вас не деменция, нет? Что? Не деменция? Да. Ну или Альцгеймера. О, да. Нет, и вот и реально хочется в лесу. Очень много людей, которые я посмотрела на видео, как это делается. Вполне. В принципе, вот 2 недели я же жила в апреле, в палатке мы жили. Что казалось мне невероятным и невозможным, а потом было нормально, тепло, вообще даже не замерзали. Апрель месяц. На севере. Считается, у нас тут север, все-таки северный пояс. У нас тут тайга. Ой, да. А что, ничего не видно? А у меня отключается экран. Экономия Чтобы электричества. Снимаю. Так что мы вот сейчас собираемся уже, наверное, ну пока мы дойдем, в общем, у нас электричка или 5:30, или 5:30. Ну вот, посмотрим, как у нас там пойдет. Вот закат-то уже есть, начался. Вот. Да, пока еще вот пьем горячий чай, да, на закате. С Костей. Тарарарарам, папарарарам. А мы поближе пододвинемся к лике. Так, ну-ка, где ваша личико, мадам? Улыбнитесь. Папарацци, дайте наслаждаться. Папа. Вид сзади. Дайте понаслаждаться. Вид с анфас, или как он там называется-то? Ой, Чё пинаешься? это счастье. Вот видите, а тут и озеро, вернее болото. Нет, такое почти озеро. Вот она какая длинная. Ой, кайф. Ой, главное не слететь, это что-то там дрыгаться стало. Слышишь, да, вот видишь? Ну да. Ага. Ветка вроде прочная. Ну погасло что-то все равно. Уже ничего не видно, что снимать. На дерево, если А что, нажимать, да, опять? на дереве. Лик. Да. Раз надо, это можно. Это обязательно, потому что иначе будут вы такие хорошие, а я как бы да. Я нет. Радость от качания на лиане, от того, что... Ну, главное, что здесь досок никаких нету. Да, Как я тогда перевернулся, когда доска отцепилась на грани. Ага. Причем ребята даже не отреагировали вообще. 0 эмоций совершенно. Единственное, что был один мальчик, который сказал, что я тоже так хочу. То есть знаешь...
Классно, да? Да, хорошая веревка. Ага. В смысле канат. Там из карманов ничего не попадало? Нет. Не выпало. В общем, мы теперь тут развлекаемся, нам тут хорошо. Даже и уходить не хотим. Еще костерок пока тут дымит, нам создает уют. Костерок. Я думаю, если, конечно, костер как-то вот закрыть вот так вот, то от него было бы больше тепла. Но мы не стали брать тенты всякие. Да. Вот ветерок поднялся немножко. Пойду сейчас засниму ель, которая нас спасла. Ель, которая нам дала костер. Видите, тут столько смолы. И было очень много коры, отошедшей от дерева. Я издалека увидела. И вот смола нас спасла вместе с корой. Костер разгорелся. Вот видите, рядом тоже все в воде. Высокая сосна или что тут. Так, вот мы тут экосанитары. Что мы Сжигаем хвастаемся? пластик. Смотрите, мы пластмассу жжем просто. Металл не пробовала жечь. Металл пробовала, только что решетку с курицей жарили. Да, курица-то чуть не сгорела. Пришлось ее съесть, да? Чтобы не убежала. Чтобы в уголек не превратилось. Погреться еще около костерка. Набираемся тепла и в путь дорожку. Все собрались. Чай допили. У тебя дырочки есть, чтобы потом к тебе присоединиться к твоему теплу-то? Дырочки, не дай бог. У меня курточка Момент, когда хорошая, идёт, уже будет новенькая. такое Для... Не, ну надо быть, набираемся энергии, тепла. Я как типа ты, розеточка. А, А, поняла теперь? да. Я когда впервые услышал термокостюм, там всегда думал, неужели термокостюм надо подключать там в розетку, чтобы он нагревался, потом это отдавал. Я думал, что, наверное, это типа такого, что там грелки такие встроенные, там, как в скафандре. Да. Смотрите, как вода такая болотная, видимо, смотрится сквозь. Огонь смотрится сквозь эту воду. Уже все перестали бояться, тут все разошлись на 5 метров, а теперь все приблизились. А бутылка такая сморщивается. Да, сморщилась вся. Да, ну ладно, сейчас мы в ту сторону пойдем. Я думаю, ты уж выключила. Или кашляет, норовит, Чихнуть. то и кашлянуть норовит. Ну ладно, она и смеется тоже, да? Так, у нас все Ну снимается. да, конечно. А, здесь. Вот водой Что он заливаем. такой подозрительно легкий, Вика? Там точно все? Да, надо
Так ты ж курицу съел. А что, так и тяжелый был? Ну посмотри, оглянись, что все ли мы взяли. Так, вот видишь. Так, вот залили костер. К сожалению, твои вот эти, почему? Надо было, чтобы они сгорели, Оль. Что? Да вот эти бумажки. Люди ж при- Бумажки, вот я, если бы я салфетки. пришла и увидела салфетки, мне бы уже было нехорошо. Ну ладно. Мне нравится, когда сючек вообще до бумажечки убирает. И это правильно. И это правильно. Ну тут бумажки были, мы же, конечно, не можем все бумажки убрать. Хотя бы за собой. Хотя бы за собой. Все, Так, спасибо ну, этому точно тушить не надо. прекрасному месту. Так, а как ты еще предполагаешь? Я залила. Засыпать надо. Давай. землей. Хорошо, А где, давайте чем? Где зачешем. лопаткой? Лопата. Вон можно снегом. Можно что-то... Может быть, вот это... Нет, бревно. Как нам убрать этот костер? Ну, засыпай там. Думайте-ка. Камни или что? В общем, Оля предлагает засыпать. Да, там. Да, вот это из лужи. Оля нашла лужу где-то далеко-далеко. А у нас тут рядом прям есть лужа. А, баночку. Короче, заливаем все-таки. Смотрите, какое солнышко опять появилось. Перламутровое. А я подлазила туда и мыла решетку. Из лужи. Оля предлагает нам водичку. А что она такая желтенькая, как чай лимонный. Ну, я думаю, это сверх. Сомнительная Это связь. сверх все наши усилия. Да, всё, Это не надо никуда. отлично. Уже- Все. Уже и Спасибо захочешь. этому чудесному, прекрасному, веселому и вкусному месту. И мы пошли. Все, пошли. Пошли, идем. Все. Идем, выходим на тропу. Побежали, побежали. Хотя бы ветерок вот стих. Нас согреть. Стих. Так бегите, что ж я. Давайте. Ты беги, чё? Давай, пошли. Ай, Факел, факел, факел. Смотри. Ага. Вот здесь мы вышли, ветер. А мне не холодно. Это солнышко. Да, это солнышко. Которого еле-еле. Им любуются. И вот так у нас впереди. Да. GoPro снимать. Ну, вот рукой уже. Сашка. Так, ну просто хочется заснять эти места, хотя мы уже снимали. Но еще разок. Можно. Как-то по-другому уже они выглядят совсем-совсем. Потому что, во-первых, залив заледенел уже. Ну, идем мы немножко дальше от залива. Другая дорога. Камни зеленоватые такие. Так, и сейчас мы найдем дорогу и, в принципе, уже здесь рядом будем заходить. Только один. Да, Оля мне предлагает, вот вьетнамка, искупаться, а вон вода, да. Только вместе с тобой, Оля. Только вместе с тобой. Ну, я там и останусь тогда. В заливе. Русалочка. Да. Я, кстати, слышал, что Интересно. их можно пожарить. Их можно, Голодный? Да нет, я так интересно. из- А пахнет? их можно зажигать от гнуса и Пахнет, да. заваривать, да, чай из них делать. Да? Да, конечно, Вкуса, красиво. Распиртованный ваткой. Да. Специально подготовленный перцов. В скобочках артист Микольский. Ты помнишь, Лика? Очень обожаю эту. Заповедник райская пуща. Да. А ты помнишь, мы Ликино день рождения отмечали в грузинскую, как он там ходил? Я так не нашла, где его было.
Мы были во дворах, там какой-то шалман во дворах, который остался со старых времен, такой фильм. Да я помню, что во Причем дворах. район Мне это там был... очень вино понравилось. Я писала на подушке. Вино именно тебе понравилось, кислое такое, божале. Смотрите, вот здесь девочки сидели. Девочки, привет вам. Лиза и Оксана, если не путаю. Ага. И не только. По-моему, если что-то открывалось, закрывалось, а сейчас вы переехали. Ну, мы нашли более удобную стоянку. Там было сидеть удобнее. Так, все, идем. В вине вот этот вкус, вот есть как бы вкус винограда, есть такой как этот металлический вкус, по-моему, это диоксид серы дает какой-то консервант. У нас такой консервант, и вот он как раз дает какой-то более, как не знаю, как объяснить. Как не просто короче, такой как бы фон вкусовой, то есть как будто привкус металла или чего-то. Это плохо. Не, ну как плохо, обычно все пьют и как бы не замечают этого, а вот домашний отличается тем, что в нем как бы этого привкуса как бы Да, нету, да, его нет. совершенно. Так я почему и искала это вино. Да. Да. Оно как бы пьянит сильнее, потому что оно действует всегда. Поэтому оно может плохо. Сомнительно отметно. Мне нужно а ты где? Многие любят. А у меня это не Слушайте, здесь дороги, одна, ну, в смысле, вот дороги идут от залива, но мы понимаем уже из опыта, что нам тогда придется идти до разлива платформы. О, минеральная, да. Не очень удобно. Долго по Приморскому шоссе, поэтому мы стараемся как можно дальше пройти по берегу залива. Так, видите, тут как красиво, тем более солнышко садится. Круто! А я, слушай, здесь сняла и не заметила. Я тоже, я смотрю, светится. Слушайте, ребята, оказывается, здесь вот живая вода. А, здесь только вот небольшое пространство. А там опять лед опять. Видимо, течение. Здесь что-то, да, или река какая-нибудь, ручей какой-нибудь выходит, который греет. Вон, я вижу, по-моему, ручей какой-то есть. Ну, вообще что-то есть, что не замерзшая. Вот здесь вот вода. Кстати, Вот. запах как Красиво. вполне съедобного гриба. Ой, да, грибы, все. Это Да, чага, да? Трутовик, но это чага. Или это разница, трутовик и чага? А, слушай. Конечно, да, чага, что тебе так пахнет. Их жарить. Супер, супер. Я слышала про этот трутовик. Нет, я не хочу. Ой, ну запах обалденный. Грибной, Просто да. настоящий. Знаете, причем только что сорванный гриб. Пошел, залез на дерево, рыба сорвал. Какой деревни, рыбы. Да. Так, рыб. Ну вот. Да, я пока буду купаться, вы замерзнете точно. Еще глядя на меня. Две сосульки остались. Я-то двигаться там буду. Плескаться. Юмористических шоу. Такие замороженные там все. А тебе надо будет потом идти Тебе заново придется костер разжигать. в лес О, за живой водой. ну там что, это снег горит, невозможно. ничего такого. Вы столько усилий потратили, чтобы разжечь костер, ребята. Это невозможно. А то тебе никак не в состоянии, да? То есть я вот не представляю, Я если сейчас сожгла. замерз, и у него несколько спичек, это все. И Ну вот ладно, у меня в кармане зажигалка. в зимнем есть, лесу. переживай. Не, ну это ты. Это мы в еще комфортных условиях и то не могли разжечь. Долго. Без свечек, не знаю, без этого, без коры. Слушайте, Нет, так мне нравятся эти кусты. Особенно вот это, между кустами и песочком. Очень красиво. Вот камушек для лежания. Скупался и лежи. Тут есть, ну ладно, хорошо здесь. Хорошо здесь, дикие места. Но говорят, что мелковато. Здесь можно в палатке пожить. Да. Здесь камней меньше, мне кажется. А? Меньше камней. Ну вот можно, Чем в кстати, солнечном, кстати. вот в апреле. Вот В я этом, предлагаю кстати, плюс. в апреле Здесь хочу. камней меньше, чем в солнечном.
при заходе. Да, да, да. Здесь как раз, даже если не так, И более глубоко дикое копаться, место. оно приятно. Ну, Меньше летом... мешает, меньше мешает. Нет, не так глубоко, как хотелось бы, может быть. но Нет, там летом тут вообще, как бы, к сожалению, зелени много, очень водорослей. Гипсидин, водка. Что только не лежит. Это мало лежит, это убрал кто-то. Ребята, да, какие-то экоотряды. Все поубирали здесь. Это еще что ли? Мы по кругу ходим. Нет, здесь, Оно в отличие от леса, Походу, да. куски корней. в отличие от леса, здесь не по Да. кругу. Так. По две, видишь? Кури, ребята, идешь, особенно в темноте. Вообще не видно. Можно, конечно, Анька рассказывает. навернуться. Пошла очень. с сыном, кстати, лед 1, лед 2, видели, нет? Нет. Не Вот она видели. ходила на лед 2 с сыном. Супер. Лист на лист идет. А смотрите, кусты аж там, значит, что там нет воды. Это просто снег здесь и лед нанесло. Нанесло лед ветром, водой. Смотрите, какая икебана здесь. И тут рядом. Видишь, да? Кусок груза. На нем что-то написано. Сегодня Вот эту коряшку. Так, вот этот дуб гигантский, в который молния попала, мы до него опять дошли. Видите, какой громадный. Ну, тут периодически его все время режут, в общем, на костры. А это дуб или что это? Дуб, да. На костры. Вот видишь, сколько у него. Рубежи такие здоровые получаются. Но это уже здесь, видно, пилой поработали. Ну да. Да, он был громадный, длинный. Сейчас его мало осталось. Коротенький. Пойдемте. Это что, правда грибы? Да. Обалдеть. Оранжевый гриб. Потрогай их пальчиком. Классно. Вот даже понюхать. И причем они какие-то съедобные. Ну, откуда ты знаешь? Похожие. А я видела. Да? Ну, в смысле, видела. Какой-то Видела? может быть съедобный. Надо проверять. Ну вот последние кадры залива, по-моему, на этом бревне сидели. Вот этот вот гриб. И сейчас где-то тут должна дорога идти. Будем смотреть дорогу. Или мы ее проскочили. Сейчас посмотрим. Так, вот мы тут увидели, что это маленький конь. Такой. Почти единорог. Так. И... А вот тут забор. Забор для коня. Все сходится. И главное, что мы нашли дорогу. Все. Ну, Пока теперь до будем встречи знать, как залив. коня увидим, значит, выход. Да, кстати, да, вот запомнить. Коня увидели, выход. Все, спасибо заливчику за прекрасный, чудесный А сегодня что, день. мы от него все уходим, да? Да, все. А куда мы уходим? Сейчас узнаешь. Мы идем сейчас к Приморскому шоссе и на платформу Разлив. Отрывай. Все всё. прелесть. Ну, мы не успели. Это Во. по ходу пьесы Что-то такой тут, же самый, да? да, Или такой вот же. А это? это что такое? Смотри. О, вот это Из да. ета. Какая-то червячка. веточка. Это ел. А, так это вообще сухостой, Ну конечно. да. И валю. А вот интересно, это та же дорога, по которой мы уже выходили один раз? Или нет? Сейчас посмотрим. Такой ручеек тут оранжево-красный. Так. Я тебя уже снимаю. Вон птички поют, да? Да, только где непонятно, ты где они там. Ну где-то там. А, вот здесь в этой елочке, что ли? Да нет, мне кажется, они где-то там далеко, мне кажется. Ну, ясно.
кажется, рядом. Ну, все, мы очень довольны и счастливы. Так что, видите, вот февраль, казалось бы. А мы отлично. Главное, тепло одеться. А так все будет отлично. Здорово. Так, вон полетели. Полетели птички. Шишки, шишки красные. Да. Значит, тут живет белка. Или не одна даже. Серьезно? Ну да, кто ж это вот. Ну, бурундуки, правда, еще едят. Ну, скорее. Забавно. Да. Какое было дерево. Как показать его размер? Сейчас я у тебя сниму. Вот. Залазь в середину. Сможешь? Не хочу. Боишься провалиться в другое царство государство? Матушка, лень. Красиво. Колодец, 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 дай воды напиться. Понимаю. Просто не удержаться от такой красоты. Ой, ребят, какой красивый ручей. Главное туда не свалиться. А так все хорошо. Вау, офигеть. Да. Что там такое, а? Железо. Это мой ты сказал, что это мой тезка, а он мой однофамилец. Волчара, вон, видишь? Волчик. Волчик, да, значит, та же дорога. А мы идем как по другой, потому что снег выпал. Да. Вот смотрите, во-первых, здесь штормовая полоса вот эта узкая. Здесь нету снега с этой стороны. Оля заметила. Это ее, так сказать. А здесь есть снежок с этой дороги. Почему? Какие интернет-зрители, вот любопытно, обратите внимание, дорога, дальше, вот дорога, там дальше кирпич лежит, видите? А здесь при этом через эту дорогу есть пешеходный переход и даже светофор, представляете? Да, это разрешение перехода вот этой дороги, которая уходит, вообще говоря, в тупик. Представляете? Да. Вот так вот бывает. Чудо, расчудесное. А мы вот сейчас переходим и идем уже близко-близко к платформе и уезжаем. Так что до свидания. Так, вот я хочу еще раз показать эти домики. Уютные, какие-то симпатичные. Смотрите, с какими наличниками на окнах. Балкончик такой резной. Здесь по-другому. Вот этот именно домик. Такой вот необычный. И хочу сказать, что все наше на сегодня путешествие заканчивается. Вот мы ждем, электричка должна минут через 5 подойти. И здесь там еще нас заинтересовал путь из Тарховки из разлива теперь. Из разлива прямо вот к заливу. И к разливу. Вот отсюда, от этой платформы, всего 800 метров. До, называется Сестрорецкое озеро Разлив. И здесь платформа Разлив. Вот. И Финский залив. До Финского залива тут тоже приблизительно 800 метров. В общем, 10 минут туда, можно 10 минут сюда. В общем, мы хотим здесь вот походить тоже как-то, посмотреть. Вот я ни разу не была именно на Финском заливе, в Разливе. Такое колоброжение слов. Так что всего доброго. Путешествия.